Сейчас будет у нас замена кабель каналов. По рекламации это получается у нас протерлись кабеля. Будем заменять сам кабель канал вот с этой стороны. Вот. Будем ставить намного шире. Была 75-ка, будет 10-ка кабель канал, и то же самое, и будет заменены все кабеля, энкодерские, потом шпиндельный кабель будет заменен. Ну, полностью замена кабелей с кабель каналом самим.